Всем привет! С наступившим всех Новым годом! В общем, решил я сегодня прошумить карту дверей вот эту, потому что здесь вот так вот все скрипит. Как видите, тут дохренища болтов, много прикручено, и поэтому она везде тут поскрипывает немного, когда там открываешь дверь или облокачиваешься на подлокотник на двери, она немного скрипит. Будем все вот эти стыки вот такой вот штукой, которая у нас с прошлого раза осталась, когда мы устанавливали центральный замок. Она показала себя очень хорошо, кстати. На левой двери перестала карта скрипеть, трещать, звенеть, когда облокачивайся на подлокотник. Вот решил теперь с пассажирской сделать вот такую, зашумить. Вот так вот мы ее распустим. Чтобы сэкономить время, разбирать и собирать будем с помощью шуруповерта. Значит, когда откручиваем, можно на максимальное усилие ставить, закручивать будем на 1,5 килограмма. Этого хватает с головой. 1,5 килограмма — это вот циферки вот тут на шуруповертах, если кто не знает. Будем вот так вот закручивать. Вот такой вот маленький совет или типа лайфхак. Вот у меня все вот такие вот маленькие одинаковые саморезы. Но тут вот есть два черных, они длиннее всех, вот этих вот, они все одинаковые. Просто чтобы их не забыть, где они, вот так вот маркером ставим черточку. И все на будущее. Теперь будем точно знать, куда вот этих два черных прикручивать. Мало ли, может забудет кто. Вот мы разобрали нашу панельку. Вот обшивка. Вот кармашек. Вот там декоративная накладка, ручка, кнопка. И вот такая вот горка у нас получилась саморезов, целое жмение. Сейчас будем все места вот эти вот, где у нас что соприкасаются детали, будем все обклеивать нашей шумкой, чтобы они между собой не терлись и не скрипели. Так, куда же нам и как это клеить? Вот это кармашек наш. И вот здесь вот видно, что вот паз, где он соприкасается с основной частью двери, вот так вот по кругу. И вот так вот в это место, вот так вот мы его вклеиваем. И так вот везде вот так вот открываем пленочку эту, и вот по этому пазику. И желательно, конечно, не вылазить за него, чтобы ее, конечно, не было видно. А то если вот так вы его наклеите криво, то, естественно, она будет тогда торчать. Так что нам надо вот так вот четко в паз. Вот так вот это выглядит, когда она проклеена, вся эта штукенция. Потом обратно это все собирается, и она уже вот в этом месте прилегания уже скрипеть не будет. Здесь вот, где она болтами прикручивается, тоже можно, но я думаю, что она там зажимается сильно и не скрипит. Скрипит больше всего вот в этих вот местах, стыках. Здесь она вообще на защелках, таких вот защелках, как просто вставляется. Она даже если так не стучит, разница есть. Еще могут скрипеть вот эти вот штекера всякие. Вот кнопка открывания этого стеклоподъемника, и она как подлокотник идет. И когда она она тоже не скрипят, потому что это единое такое монолитное. И вот они вот тут вот в этих местах в соединении, где вот застежки, они скрипят. И чтобы избавиться, туда же, конечно, эту хрень не приклеишь, она толстая будет сильно. И достаточно только капнуть вот сюда в соединение, смазать получается. Или может получится, если вытащить получится, то просто смазать его маслом, каким-нибудь солидолом или еще. Если не получится, то просто вот сюда вот в щелки, где есть, просто накапать моторного масла, чтобы оно там, так подергать его, пошатать, чтобы туда вовнутрь оно протекло. И тогда скрип пропадет туда вот в этих местах, потому что тоже надо бывает, тут ручка крепится, и она все это вместе шатается. Я так на левой двери думал, все проклеило, а что ж скрипит, а потом понял, что вот эта вот фигня скрипит, вот кнопка самого тут вот соединения, которая входит. Вот, смазал я эту фигню, и вот как слышите, скрипа нету, а до этого она кряхтела, вся скрипела. Сейчас все нету. Получается, то, что тут все плотно, пластмасска пластмасску там трется, а сейчас туда масло протекло,
уменьшилась сила трения, и все, скрип пропал. Как бы все, вот как крути, не крути, она, короче, не скрипит. Вот, собрал все обратно. Даже не видно, что тут что-то проклеивалось. Вот, как бы все аккуратненько. Ну вот, тут еще накладка сверху идет на ручку. Как бы вот видно, что ну, вот я тут заклеивал вот так вот все по кругу. По этим всем местам. Вот тут вот все проклеивал. Если даже у кого-то где-то что-то вылезет, как бы, ну вот тут вот на стыках где-нибудь, мало ли там бывает, то просто можно там ножиком аккуратно или отверточка тоненькая туда дальше пропихнуть, так чтобы не, ну, не торчал этот волос, как бы, ткань, вот этот кусок, и будет все нормально, как бы в этих местах тоже с той стороны прошумел, как бы это не клеил, потому что там она мертво прикручивается, там штук 10 болтов держит. Как бы вот такая вот, то она скрипела тут вся, сейчас все тихо, не скрипит. Останется только ручку, накладку-то обклеить, чтобы она тоже тут не скрипела на пластике, и все будет супер-пупер, полный класс. Также, когда вот это вот все зашумели, не забываем про вот этот вот кантик, потому что он тут тоже трется дверь и тоже может создавать неприятные звуки сверчков всяких. Так что не забываем тоже вот этот край по кругу проклеивать. Вот, установил я назад, но еще эту не наделал. Правда, так решил проверить, скрипит, не скрипит. Вот все, уже тишина вся. Тут, блин, скрипело, как не знаю, как бабка старая, блин. Сейчас все, тишина. То народ садился, за ручку держался, скрип такой стоял, как будто уже дверь вывалится. Вот такая вот красота получилась. В общем, сейчас вот эту накладочку еще зашумлю, а то уже темно становится. Уже вечер. Не получится, наверное, заснять, как это все. Будем, наверное, на этом прощаться. В общем, вот так вот получилось. Тишина, красота. Ничего не гремит, не скрипит, как и должно быть в иномарке. Последок небольшой лайфхак, чтобы коврики задних пассажиров часто, когда они выходят, коврики часто уезжают туда под сиденье. Чтобы этого не было, берете, приклеиваете от липучки такую жесткую часть вот сюда вот, и коврики у вас перестанут уезжать с места, когда люди выходят. И желательно, я вот в самом конце вот тут приклеил, а желательно приклеивать их на то место, где вот именно, вот, да, у меня он вот здесь он приклеен, а желательно клеить на то место, вот, где больше всего нога, когда выходит человек, где он больше всего опирается, это приблизительно где-то вот в эту часть. Желательно клеить такой вот, ну, сантиметров 30. И у вас коврики никогда никуда не уедут. А зимой это, кстати, очень актуально. Когда коврики уезжают, потом все там мокрое, воняет в машине. В общем, вот так вот. Такой вот маленький лайфхак. Кому понравилось, палец вверх. Не понравилось, палец вниз. Подписываемся на канал, оставляем комментарии. Всех с наступившим Новым годом, с наступающими праздниками, следующими, какие у нас там дальше идут. В общем, ни гвоздя, ни жезла. Всем удачи. Пока.